Здравствуйте, господа. Вот делюсь вам секретом очень большим, как избавиться от насморка, заложенного носа, танзелита, этих всяких ангин, горло болит, там и кашель. Секрет очень большой, избавляет сразу. Мужик на работе вот пришел с нафтизином, там нафтизин, там нафтизин, там нафтизин, везде у него нафтизин, ложится спать нафтизин, ночью 2 раза нафтизин капает, с утра капает, нос заложен постоянно, ничего не помогало. Ну я ему говорю, вот, есть средства. Секрет свой открыл, в первую ночь спал нормально, только утром и вечером закапал, ну, перед ночью, перед сном и когда проснулся. А сейчас вообще такой бегает, расцвел. Короче, от всех этих носоглотки спасает. Иначе, ну, или тратьтесь на эти лекарства бездонные. Я сам 4 года им пользуюсь, а так психовал. Только нос пройдет, через 3-4 дня раз опять забитым. Все, и давайте промывать солью, капать. Это да, просто до матов. Вот я вам секрет открываю, но вы-то не забудьте поблагодарить меня за этот секрет, когда вы задышите нормально. Вот я вам номер карточки сейчас скажу. 42 76 16 09 99 21 01 16. Андрей Александрович выскочит. Ну и в описании там есть на канале. Средство это раньше выпускал Аспера, но сейчас нет. А сейчас Олиус какой-то идет. Масло австралийского чайного дерева плюс пихта. Вот именно плюс пихта. Вот с пихтой надо брать. Идет вот флакон. Вот. А есть еще спрей. Вот спрей. Видите? Капель. Вот спрей. Вот именно вот. Это эвкалипт. Нет, эвкалипт нет. Только это. Плюс с пихтой надо брать. Так, чайное дерево. Надо. Нет. Ну есть спрей вот. Найдете. Австралийского чайного дерева плюс пихта природный антисептик. Есть флакон, вот капельница, а есть спрей. Ну, спрей удобно в лодку закапывать. Продается на аптека.ру. Это просто ваше избавление от проблемы. Не забудьте меня отблагодарить. Продается на аптека.ру. Сам 4 года пользуюсь. Проверено.